Для начала маленькая рекламка. Значит, смотрите, мой спонсор попросил рассказать, как поменяется налоговое законодательство Украины в связи с тем, что мы вступаем в Евросоюз. Я сделал для членов Клуба экономической мудрости такое видео. И очень кратко, понятно объяснил, что будет меняться, что останется, что поменяется. Так что, если вас это интересует, ставайте членами Клуба экономической мудрости, будьте в сознании. А сейчас сейчас очень оригинальное видео. Ну, смотрите. Я сделал опрос. Есть такая функция сообщества. Я сейчас переключусь. Вот видите, вот. Где я задал, ну, как бы сказать, ну, понятное дело, где-то провокационный вопрос. Я сейчас ее зачитаю. Ну, для начала. Интересный вопрос для всех умных людей. Кто заинтересован в длительной затяжной войне в Украине? Есть ли такие политические силы или люди, которые бы хотели, чтобы война в Украине была как можно долго, чтобы она тянулась не одно десятилетие? Вот. Ну, в данной ситуации есть интересное мнение. Теперь, какое ваше мнение? Ну, тот, кто. Кому выгодно, чтобы война была очень-очень долгой? Ну, как видите, ответы. Банковой 33%, замечательно. Кремлю 20%, понятно. Вашингтону 24%, понятно. Пекину 19 и вот Евросоюзу 4. Ну что ж, я думаю, сам Бог обсудить это все, поговорить и поблагодарить всех тех, кто прослав Смотрите, с точки зрения, конечно, социологов сказать, да нет, это же опрос. А вот как раз ошибаетесь. Понимаете, социологи, конечно, делают опросы по-другому. Но! Обращаю ваше внимание, что чаще всего социологи делают так званый холодный опрос когда они обзванивают большое количество людей, большая часть их посылает, вы поняли, что? И только небольшая часть соглашается ответить на вопросы. Но! Смотрите, в чем нюанс. Как правило, социалистские группы и социалистские компании, которые делают вопросы, они сначала задают так званые э, разогревные вопросы. А потом основные. Я же задал только один. То есть у меня самое холодное. То есть в данной ситуации я никого не подбуриваю, не нацеливаю, не подталкиваю. Вот я как есть, так есть. Мало того, я никому не пристаю, типа, а хотели бы ответить на вопрос. Я просто задал, все. И по этой причине те, кто проголосовали, вот это самое, ну, знаете, большинство людей посмотрели, а логично. Логично, абсолютно логично. И это действительно правильно, потому что большинство людей, даже посмотрите, вот они, у них есть свое мнение, они не хотят голосовать. А это голосовали те, у которых не просто есть свое мнение, которые хотят его высказать. Вот это самое правильно. Ну потому что вот это действительно говорить, активный, активный, да. Ну что ж, давайте теперь обсудим. Ну, как видите, больше всего вы сказали за то, что власть Украины хочет в затяжной войне. Мне непонятно. А почему? <связано> а вы помните, что вы трандели на Майдане? <связано> да, да. Люди всегда ошибаются. Люди всегда uh, приписывают власти не то, что она делает, ругают не за то, что надо. Ну, молодцы, что ругают. Я понимаю, что в вопросе участвует большая часть украинцев. И для них действительно война это прежде всего виновата власть. Согласен. Железно. Железно. По той простой причине, что люди никогда не признают свои ошибки. Никогда. Святой. Всегда виноваты другие. Святой. И по этой причине, да, действительно, с точки зрения украинцев, абсолютно верно. То, что война идет, то, что она затяжная, виновата власть. Не спорю. И с точки зрения, ну, так сказать, ментальности, мнений, абсолютно все правильно. Все правильно. Мать, если бы ответ был бы противоположный, я бы сказал бы, ну, значит, что-то, ну, скажем, значит, э, или подтасовано, ну, в принципе, знаешь, ну, тут не под... я говорю, вот я даже не, не могу подтасовать сейчас, при желании. Или подтасовано, или действительно какая-то глупость. Потому что, да, люди, про всего украинцы, проклинают украинскую власть за войну. Все. И считают, что она хочет, чтобы она была затяжной. Абсолютно верно. Но еще раз хочу напомнить. Те же самые люди бегали на Майдан, э, слушали разные фантазии и... Да, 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 да. Даже после какой Майдан? Оранжевая революция. Помните, какая была эйфория? Ющенко, ура, ура, ура. То многие в не вытирали. Помните? Ющенко, да, да. Непонятно. Ребята, ну вы же... Вы... Как же так? Вы же... Что ему только не целовали во время оранжевой революции, а потом? А? Никак? Нет, не сработает? Это нормальное мнение. Люди всегда ошибаются. Люди всегда формируют мнение не то. И это, да, действительно, ну, существует, однозначно. Так что в данной ситуации действительно вот украинцы считают, что украинская власть хочет, чтобы война затянулась, а украинская власть наоборот хочет, чтобы война быстрее закончилась. Но не знает как. Такая ситуация. Потом просто причине, что, ну, понимаете... Советников много. А тут не совета давать надо. Тут деньги нужны. Поэтому я еще говорю. Вот этот ответ очень четко показал, что да, на сегодняшний момент украинцы абсолютно логично, правильно и целесообразно ругают украинскую власть, что война затягивается. Без проблем. Но на сегодняшний момент. При всем желании власть ни черта сделать не может, что война быстро закончится. Даже если бы захотела, Вот такая ситуация. Ну, соответственно, второе. Кремль, да, действительно, Кремль в данной ситуации начал войну. И да, действительно заинтересован в затягивании. Согласен. Абсолютно. Я так понимаю, что если бы здесь голосовали больше жители России, они тоже вот, ну здесь голосовали просто жители Украины. Они больше ответили, что да, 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 Кремль, Кремль, однозначно. Нет, в данной ситуации смотрите, Кремль войну проиграл. То, что они хотели поменять власть в Украине, не получилось. Сейчас, сейчас, ну вся надежда на то, что войну затянуть, ее максимально затянуть, и тогда можно э, получить хоть какую-то победу. По той простой причине, что Кремль ужасно боится, что если не будет победы, страну разгатят чем? Причем те, которых они бросили на бой, те, которые, ну, грубо говоря покалечились, погибли, потому что сейчас, если вы новости читаете, России, там каждый день ветеран СВО убил, уничтожил, взорвал и так дальше. Да, так это же маленькие, а представляете, полки с фронта пришли с оружием причем. По той простой причине, что они такой погрому сделают, так дальше. По этой причине, да, есть даже такое мнение, что, а давайте мы их будем держать на фронте. Не, в Кремле действительно эта идея, я когда-то говорю, что там действительно есть такая идея так званого, ну, знаете, чтобы довести до апатии. Потому что если очень много и очень долго идет война, много погибших коллег, и тогда уже в народах формируется апатия, и, или даже сказать, свыкание с трагедией. Такое бывает. Да, да. И тогда уже не воспринимается. Ну, понимаете, тысяча коллег. Да. 100 тысяч, ну то же самое. Да. И по этой причине, да, действительно, Крем на сегодняшний момент, ну больше всего боится, что он сейчас проиграет и ему будет хана. Да, он хочет и он затягивает и так дальше. Но опять же, концепции, типа, мы большие, мы выиграем, и так дальше, да, да, это есть. Так что в данной ситуации вот, как раз, да, Крем затягивает. Ваши кто Ну, ребята, Вашингтон тоже преследует свои интересные. Я говорил в предыдущем видео. Да, военно-промышленный комплекс, военно-промышленный комплекс действительно заинтересован в продлении войны. Потому что это приносит прибыль. Шикарный прибыль, обалденный. Но военно-промышленный комплекс. Ну, не вся же экономика США это военно-промышленный комплекс. Нет, не вся. По этой причине, да, есть такие отрасли, которым это не выгодно. Вообще, поймите, для нормальной работы мировой экономики, так как экономика США интегрирована, является одним из столпов мировой экономики, то им мир лучше, чем война. Сразу говорю. С другой стороны, вы скажете, ну, это вот этой части бизнеса, да, а вот этой, да. Тут я согласен, что оно не совпадает. Но опять же, э, если кто-то думает, что действительно Трамп может стать президентом, что-то сделать, то это вот, я могу только посмеяться над такими людьми. Еще раз хочу вам напомнить. Порошенко, когда избирался президент, обещал очень быстро закончить войну. Зеленский обещал, ну, Трамп тоже сам. Это обычная предвыборная трипология, обычная, которая никогда не исполняется. И даже, даже если, что бы он ни не что бы он ни говорил, что бы ни фантазировал, если он даже станет президентом, его мнение, ну, он может там что-то делать, но переиграет все. Так что вот это факт. Да, действительно, в данной ситуации, ну, я бы сказал, что он 50-50. Один действительно выгодно, другим не очень. Пекин. Ну вот тоже мало продолжалось за Пекин. Ну, мнение, хотя с моей точки зрения, с моей точки зрения, для Пекина именно затягивание войны самый идеальный вариант. Раньше, да. Но, понимаете, был момент, когда э, Пекину действительно казалось, что быстрее закончить и будет все хорошо. Но они поняли, что уже ничего не будет. И по этой причине, да, для их затягивания наиболее тянет. Для чего? Грабить Россию. Просто чем дольше будет война, больше ослабит экономика России и можно больше грабить. Вот так. Все очень просто. А вы это тогда... Нет, действительно, в данной ситуации, ну как бы, мнение Китая, вот я же много раз говорил, говорит, мы хотим, чтобы э, Россия не выиграла. Не, не, даже не так. Чтоб Россия не проиграла... А чтобы... Нет, нет, даже вот как так закрутить, чтобы ни одна сторона не выиграла войну. А? Ну, короче, чтобы никто не выиграл. Ни Украина, ни Россия. Вот это просто причина, что да, для Китая были выгодно чтобы были постоянные санкции, проблемы, российская экономика разваливалась, падала. Да, да, это однозначно и победа Украины, ну, тоже нежелательно. Тогда получится, что как бы США выиграл, не хочется. Вот такой нюанс. Так что да. Вот Пекин в данной ситуации, если бы, ну, я говорю, если бы это были потасованные, это самое, то Пекин я поставил бы на первом месте. Вот Пекин больше всех заинтересован в продлении войны. Евросоюз, да, вот тут то, что Евросоюз меньше всех заинтересован, это факт. Слишком близко война, слишком негативно влияет на экономику Евросоюза, влияет очень негативно. И по этой причине, да, Евросоюз бы была бы возможность бы быстрее все закончить. Тут, вот, тут с Украины солидарно. Евросоюз и Украина действительно хочет быстро победы. Как сделать вопрос? Ну, давайте, победа это надо уничтожить путинскую Россию. А вот победа. Другой победы быть не может. И вот это как раз проблема, которая усложняется. Ничего. Мы уничтожим путинскую Россию. И тогда вопросы будут другие. Тогда будет совершенно другая жизнь. Другие проблемы, другие скандалы, другие политические интриги. Но история она такая. История все меняет. Она совершает ошибки и исправляет. В данной ситуации Российская Федерация это ошибка истории. История исправит. Буде всім хорошо. А вам благодарю за внимание. І, ну нападаю, не забувайте стати спонсором моєго каналу. До сідання. Вітаю вас! Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось -то зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну стрілку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритися. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.